Любовь по-французски. Город побратим Марсель, французские бульвары, опоясывающие часть побережья города, Ришелье, Лонжерон и многие другие выдающиеся личности. История Одессы непрерывно пересекается с Францией. Теперь с этой страной нас связывает еще и арт-объект. Двое местных художников создали одесский вариант «Стены любви», внутри которой изображен якорь-кошка, символ города. «Я тебя люблю», «Я тебя кохаю», «I love you» и еще 247 заветных надписей появились на улице Пантелеймоновской. Теперь не только в Париже, но и в нашем городе есть стена с признаниями. Чтобы обрести свою любовь, необходимо прикоснуться к стене, найти надпись на своем родном языке, закрыть глаза и пожелать любви. Отмечу, арт-объект выполнен в рамках благотворительного проекта «Романтические уголки мира в Одессе». Полностью закончить работу над экспозицией планируют на выходных.